Приветствую вас, с вами проект Handyman Service. И сегодня я хочу вам показать свой новый объект. Это квартира площадью 95 квадратных метров, где будет выполнен косметический ремонт в виде покраски стены и потолка, и в зале будет произведена циклевка пола. На данном объекте мы наблюдаем ремонт, который был сделан единожды с начала момента постройки дома. То есть этому ремонту уже 6 лет. В принципе, состояние стен и потолка нормальное. Есть только некоторые нюансы, как потрескавшиеся углы в примыкании стен и потолка. Это бойлерная, здесь тоже поверху немного пошло все трещинами, но это не страшно, так как является несущественной для исправления. В ванной тоже есть два уголка, где надо исправить, еще один — это просто трещина. И есть две спальни. Все стены будут перешкурены, сбит глянец, который есть, подшпаклеваны маленькие раковинки и дырочки. Потом будет прогрунтовано и покрашено. Следующее видео будет уже о том, что же получилось с данного мероприятия, когда клиент обратился в проект Handyman Service. Всего хорошего, до новых встреч. И вновь с вами проект Handyman Service. Недавно, как 9 дней назад, я снимал видео о том, как получил ключи от квартиры для косметического ремонта. И вот спустя 9 дней и на часах у нас, как видно, 8:30, я вовремя сдаю объект. Что мы можем наблюдать? Как и было заявлено, сделана шлифовка паркета и покрыта 2 раза двухкомпонентным лаком. Установлены люстры, перекрашены потолки и стены. Квартира приобрела свежий вид. В такой же цвет сделан коридор и часть стены американской кухни, так скажем. Точно так же сделан туалет. 2 комнаты окрашены в фиолетовый цвет. Соответственно, установлено освещение. Паркет здесь остался нетронутым, так как он был более-менее в нормальном состоянии. И вторая небольшая комната. Все окрашено чисто, красиво, так как все было заслано картоном. Здесь у нас сантехническая комната, где стоит бойлер с горячей водой и будет стоять стиральная машина. Ну а также ванная комната, которая сама собой превращена в белоснежный цвет. С вами был проект Handyman Service. Всего хорошего. До новых встреч.